Звонили. Лично? Да. Все, ладно. Телефон ваш? Да. А симка ваша? Да. Семейное положение. Что записывал анкету? КамАЗ чей? Я тут все на серьезе, блядь. Раз. Вообще. Вот эта машина? А что с ней скажите? А я сейчас заведу. Форсунки, бы не вызывали. форсунки-то растет. Нет, думаю, Ошибка. Форсунки уже поменяли. Мы вот оттуда форсунки снимали с рабочей машины, поменяли всего. Начинает дергаться, сейчас тут пойдет. Хрен его знает. На одном из КамАЗов у нас так было, форсунки поменяли и все пропало. Да. Я же думал и здесь этим отделают. Не помогло. Ну она да, выскакивает. 2 недели назад он появился, у него стук, выскочила ошибка. Потом ошибка исчезла, он ездил, все нормально, и вот он опять вылезла да, от стука и вылазит ошибка. Так, я так понимаю, тут... Стук, конечно, такой хороший. Страшный стук, конечно, да. Сами боимся. Просто почему он не постоянный? Он хочет вылазить, не хочет не Он вылазить. неделю вообще не было. Он, Стука, да, да, то? он работал, Да. на неделю пропал. А это когда? Позавчера? Вчера появился Ну снова. какая разница, да, он появилась. уходил, но видно решил вернуться. Вылазил, появляется стук, вылазит ошибка на этом, ну я его глушу, он заводится, все. Едет, да, на динамику ничего не влияет, просто Влияет. стук. Когда вот вы- это вот вылазит, когда стук появляется и начинается... Да, то есть он начинает сперва подтраивать, и потом вот этот бам-бам-бам. Может, насос? Так, Как вы и вызывали. У нас уже вариантов. Да, просто был бы у меня насос был второй, я бы насос бы поменял. Я не дам. блядь, не насос, скорее всего. Такие звуки он может издавать, да? Насос тоже он такой. Тем более, то он бывает, то нет. Если бы с распредвал, коленвал, что-то там клинило бы, да? Я тоже скажу, если бы это была механическая часть, то она была бы для постоянной. И это не зависит от оборотов, просто он рандольно, блядь, выскакивает. Хочу выскакивать, хочу не выскакивать. Сейчас вот стоял, сколько, блядь, работал. А то бывает, зайдешь сразу, то позже. Но вы, наверное, мужики, все отключали, датчики, там все обратно включали, да? Ну вот я только что на насосе датчики с фишки, ну, Датчик давления скидывал, да, я смотрю? ну да, вот, ну я думал, что там разбил. Ну я опять-таки его Сейчас снял. скажут сразу, куда ты там, причем в какую сторону, вправо, лево крутил. Ну я без зажигания его, блядь, снимал. Я просто разъемы пошевелил и все. Угу. Так, давайте, так, получается, перегрев топлива, низкий уровень сигнала датчика давления топлива в контуре низкого давления, вскрытие аварийного клапана в рампе, неисправность регулятора давления, неисправность аварийного клапана в рампе, низкое давление в топливной рампе, неисправность клапана регулятора давления. Ну, это все. В общем, ошибка появилась, когда появилась неисправность. Чек не горел до этого, да? Я же тебе говорю, стук пошел, загорелся чек. Его глушишь, заводишь, он работает, выравнивается, все, она потом тухнет. Это было вот 2 недели Всё. назад. Не, я просто ошибки зафиксировал. Я сейчас их удалю, заведем, уже будем отталкиваться от того, то, что появится. Вот, да. Ну, помчали. Сейчас запустим движок.
прям заклинивает насос, наверное. Глушить? Да. Так, давай, а включим, давай. Ошибок нет. Ошибок нет. Ну давай пусть поработает. Ну вот сейчас ошибки не... ну у меня... Я же их удалил, и тут нет ее. А вот сейчас висит. Висит? Ну давай попробуем. Вот потопло. Вот начинается. Ага. Так, давление 600, давление. Вот его, блядь, поддергивает. Сейчас я скину. Сейчас пусть постоит, я скину сканер. Посмотрим, что появилась ошибка. Пока нет ошибок. Ошибки нету у нас, но при этом стук идет, да? Стук идет. Не, он может просто тут, блядь, мозги не такие. Они вроде и понимают, что происходит, но могут подтупливать. Пусть сейчас чуть времени пройдет. Он, блядь, вообще не защелкивается. Это защелка хреновая. А давай запустим. Радостное лицо улетает. Вот и вся проблема. Ты сделал он, когда не заводился. Так? Привезли новый, да. Я его, блядь, да, он еще очень туго туда наладил, блядь. Спасибо. Знаешь что, брат? Вот сюда хомутик нужен пластиковым. Есть? Ну, все просто вот стянуть, зафиксировать. Конечно, блядь. Ля, у них... Теперь все умные, блядь. Я что-то не знал, где, блядь. Все теперь знали, да? Все, решили проблему. Мужики уже спорят. Да я знал, да ты не знал, короче. То есть контакт плохой был, и он ему, блядь. А он давление ебашит. То есть он либо, блядь, если бы он совсем бы его не видел, он бы, блядь, просто бы в этот. А так он тут поймешь, ему что ли. Конечно, он импульс видит, а какие непонятно. И начинает его. Так, номер телефона, блядь. Я убегаю, беру бабки, убегаю. Ему не верится, говорю, да? Дима, проебаться, блядь. Долго, да? Долго мучились? Ну, со вчерашнего дня. Да потому что все надо с диагностики начинать. Ну что я как слепой Правильно, котенок, блядь, всё по правильно. нему, блядь, дергаюсь, нахуй. А еще знаешь что? Каждый подбегает из свои советы. Когда ты один, ты можешь сделать лучше, чем в пятером. А тот, а посмотри то, а посмотри то. Ну, блядь, Всё. уже, блядь, подогнали. Спасибо за работу. Всего доброго, не за что. Давайте, удачи. Давайте, мужики. А. Если ошибка выскочила, надо делать диагностику, а потом уже от этого отталкиваться. Скажи мне, резинку ту розовую, блядь, ставить туда, чи нахуй она там не нужна? Если она встанет туда, ставь. Если нет, то лучше не ставь, она, по-моему, опять будет эта же проблема. Ну, ты зато знаешь, куда лезть. Зато я уже знаю, куда Теперь лезть. будешь ремонтировать. Я говорю, я почему исключил его? Потому что когда я полез туда, я в этот раз я чувствую, что, блядь, ну, вот я гайка, блядь, пластмасса это хуйня, я ему голову, блядь, скрутил. Я поменял фильтр, тоже ошибка выскакала. Я меняю фильтра, он не заводится. Мы ему эфира туда брызнули, он завелся. Я его глушу, заводить нет. Я говорю, Паша, езжай, датчик привези. Он привозит датчик, я его кручу, все охуенно всё, да. заводится.
Я был уверен, что он... Вы уже исключили его. Да, я думал, что он должен сигнал давать на запуск. Но видишь, да, правильно. Если бы он бы совсем был бы вытащен, он бы просто не запускал бы его. Или бы он там какое давление такое бы херачил и все. Да, ну то есть, а если он скачет, он, блядь, думает то, поэтому... Да? Ну, Всего доброго, мужики, до свидания.